С 1 августа мы возобновили движение полностью по всем маршрутам нашего города. И на данный момент, собственно, даже к середине августа мы уже вышли на то количество троллейбусов и перевозим тот поток, который был до военных действий. То есть предприятие работает, подготовка идет к работе в зимний период, и контактных сетей, и предприятия. Троллейбусы прошли тихосмотр, и к работе в зимний период готовы ситуация вы столкнулись? Ну, проблемная ситуация заключается в том, что у нас идут массовые хищения контактных проводов на маршруте, который мы хотели восстанавливать. Это маршрут номер 5 и резервная линия, объездная по улице Добровольского. За последний период, буквально за август месяц, было похищено около двух километров контактного провода. Значит, мы направили письма в городской отдел внутренних дел, там открыты уголовные дела. Более того, похитители были пойманы, это на улице Добровольского и на улице Современной, буквально позавчера, были также пойманы воришки, как их можно назвать. Значит, там было найдено провода около 200 метров, которые они не успели унести, и 380 метров унесли. Там ведутся следствия, я думаю, там работники городела потом, когда закончится, дадут информацию о том, какие меры приняты к этим расхитителям. Но, к сожалению, что провод, который похищен, не знаю, по какой цене они сдают, но знаю то, чтобы его приобрести, это очень большая проблема. И стоимость, стоимость одного километра контактного провода в порядка 130 тысяч. Вот. И плюс еще нужны необходимые средства на восстановление. Это расходы идут и по бензину, рабочая сила, плюс там спецчасти контактной сети. Они ведь берут только контактный провод, а там растяжка, это все остается разорвано, то есть срезано на земле. Вот. То есть тоже нужно средства для того, чтобы это восстановить. Какая сумма ущерба понесла предприятие? Ну, сумма ущерба где-то около двух миллионов. Вот, то есть, ну, это с учетом э, из спецчастей контактного провода, это с переда вот, до военных действий. У нас э, контактный провод полностью контактная сеть была на пятом маршруте восстановлена полностью проведена ревизия. То есть она готова была к тому, чтобы ездить. Оставалось только подать питание, то есть э, запитать тяговую подстанцию там проектно-сметная документация, выполнялись работы, все, и мы надеялись, что в этом году пятый маршрут поедет. Теперь, увы, средств необходимо ну, для восстановления контактного, контактной сети на пятом маршруте необходимо порядка более 2 миллионов, это только для контактной сети, плюс миллион четыреста для восстановления тяговой подстанции, то есть для запитания тяговой подстанции. Всего похищено контактного провода а с момента начала военных действий до того, как мы инвентаризацию провели, плюс те, которые похищены в августе месяце, около 14 километров контактного провода на маршрутах улица Современная и Добровольского. Своими силами мы такие объемы выполнить не сможем. Мы несем затраты на восстановление, ведь мы вот поехали, но все равно необходимы средства для того, чтобы подготовить контактные линии в работе, к работе в зиму. Мы сделали проезд безопасным, но все равно необходимо работать еще для того, чтобы контактная сеть была в таком состоянии, в котором она была до войны. Вот. необходимо возобновить движение через вокруг до э, там разворотные кольца поделать необходимо еще э, ряд спецчастей поменять э, на новые у нас э, для действующих маршрутов 2 -го, 7 -го, у нас все необходимое есть нужно только время к сожалению вот это вот хищение плюс не если обрывает провода отвлекает наших работников и мы выезжаем вот, там вот это вот хищение которое было с воскресенья на понедельник практически аварийная бригада которая наметила э, производить работы по восстановлению движения вокруг до колени, занимались э, поднятием габаритов, э, у, снимали эти оставшиеся провода, которые висели. То есть отвлекает от основной работы, от подготовки к зиме. Какой выход из ситуации вы видите? Ну, мы обратились в городской отдел, наработанный на ряд мероприятий, как мне сообщили работники, ведь уже пойманы, значит, мероприятия эти действуют и происходит патрулирование. Тут хотелось бы обратиться к всем жителям нашего города, ведь это наша как бы общая беда, то, что воруется, и контактные троллейбусные движения, это для всех социально защищенных слоев населения. У нас проезд самый дешевый во всей Украине, это одна гривна. Вот, хотелось обратиться к жителям нашего города, если кто-то видит, особенно может быть таксисты, водители такси, если видят, где-то э, стоят и есть предпосылки к хищению, то сообщать по телефону 3-53-88, 46 это два телефона, которые работают круглосуточно в троллейбусном управлении, там дежурные, сразу сообщат, вызовут милицию. Вот. Или же непосредственно в городской отдел внутренних дел по телефону 102, там тоже, э, если что, сразу отреагируют, выйдут и так далее.